Я направляю все-таки свои амбиции в соревнования. Почему? Потому что это как бы поднимает самооценку детям, поднимает самооценку мне. Я когда вижу их результат, я ими горжусь, я горжусь собой, потому что зачастую я вожу их на серьезные соревнования, я не вожу их на попроще, которые я знаю, что они займут там. Гран-при, первое место, я это знаю, потому что есть очень разные конкурсы у нас сейчас. Есть даже конкурсы, которые э, ну прям вот всем раздают первые места, всем раздают вторые, всем раздают третьи. Больше ничего нет. А я стараюсь возить там, где можно уехать и ни с чем. Э, у нас было был такой конкурс сложный: э, Бытва наикращих назывался в Полтаве. Мы поехали, мы еще были совсем неопытные, два года нам было. Но я почему-то думала, <laughs>, что мы уже сильные. И мы ни с чем не приехали, но у нас был большой опыт. И дети это понимали, хоть и со слезами, наверное, очень сложно и мне было. Мы плакали, и я вместе с ними <laughs> сложно было. Но после этого у нас был большой толчок, и потом у нас были вот только первые места. Поэтому стараюсь все-таки в соревнования...